Так, значит, переключение производится вот этой ручкой. Первая, вторая. Вот четвертая. Четвертая передача. Сейчас будем точить. Подводим резец. Прибавляем нуниус, допустим, миллиметр. И погнали. Подача сейчас ручная, но в принципе можно сделать автоматическую. Почему? Потому что у меня была автоматическая подача, сделанная здесь на кронштейне с помощью вала. Если крутить вал, то подача будет осуществляться автоматически. Это можно сделать элементарно. Я на нем даже резал резьбы. Вот множественные шестеренки, которые передают вращение сюда, вот через дополнительные шестереночки. И можно, в принципе, резать резьбу. Если это все настроить опять, как было, все будет резаться. Так, ну что еще? Что еще? Значит, здесь тоже лимб есть на поперечной подаче, на продольной подаче. На поперечной тоже лимб, все нормально. Отрезные резцы 25-е. Вот такой вот агрегат. Все смонтировано на столе фрезерном, горизонтального фрезерного станка. Все серьезно. Это вам не деревяшечный, это станок по металлу.